Первую волну мы, можно сказать, пережили в связи с ледоходом. Вторая волна обычно идет на 1-9 мая. Это осадки в виде дождя и плюс дневная температура максимальна, потому что по прогнозам гидрометцентра по югу Кузбасса температура где-то будет 12-14 градусов дневная, ночная где-то 0-1. Ну вот эти колебания, я надеюсь, сгладят. Но с завтрашнего дня пообещали завтра, послезавтра дожди. Как они выльются? Если они пройдут усиленно в Верховье, то соответствующий уровень воды добавится непосредственно к нам.